Приветствую вас, мои хорошие. Предлагаю посмотреть тему «Счастье стучит в твою дверь». Давайте запустим весенних энергий обновления. Посмотрим, что нам передадут сегодня высшие учителя. Выбирайте свой вариант. Красное перышко, серебристое или золотистое перышко. Всех благодарю за отклики, за отзывы, за комментарии. Очень важно, когда мастер понимает, что его работа проделана не зря и на благо людям. Итак, если нужно время, ставьте на паузу. И мы начнем с первого варианта. Красное перышко. Давайте посмотрим, какое счастье стучит, гремит в вашу дверь. Так. Для первого варианта. Кто-то просит счастья и побольше, побольше, да? Подставляем ручки, но не жадничаем. Счастье – это миг, небольшой миг. Вот, словив миг счастья, нам нужно удерживать это состояние и переводить его в радость. Радость – это более долгоиграющее чувство, ощущение, эмоция. Так, какую колоду еще взять? Ирина Михайловна опять смешивает колоды. Ну вот, нравится мне так работать. Ну что ж, поехали. Первый вариант. Какое счастье стучит в вашу дверь? Ой, ну здесь вот прям идет что-то новое. Новое. Вы будете общаться с кем-то из знакомых. И кто-то может вам сказать какую-то правду о вас. Правду о вашей жизни, о каком-то человеке. Знаете, могут указать на ваши способности, на ваши таланты, на ваши возможности, подсказать вам, как расшириться в своей жизни. Здесь через кого-то, опять же, вы обретете новые знакомства, новые связи. Кто-то для творческой деятельности, кто-то для расширения профессиональной деятельности, кто-то для того, чтобы заняться чем-то новым. И это принесет вам огромную радость. И на этой волне, для кого актуально, вы можете познакомиться с новым мужчиной. У нас здесь идет король перьев, он же король мечей. А для кого-то появится новый учитель в жизни. Кто-то может поехать с новыми знакомыми в новое место. Если смотрит мужчина, например, может быть, вы обретете нового друга, который покажет вам новые места, откроет вам новый взгляд на какие-то вещи в жизни. Для женщины это, опять же, может быть новый род занятия, новый тип мужчины. Вы раньше с такими не общались, не выбирали таких. Этот новый человек расширит горизонты ваших взглядов, расширит горизонты вашего бытия и будет вам поддержкой. Ну, девочки,
Девочки и мальчики, сейчас я протрактую отдельно для девочек. Я уточнила короля перьев. Здесь кто-то встретит любимого человека через то, что вас кто-то... Смотрите, кто-то вам расскажет правду о том человеке, с которым вы уже общаетесь. Или поможет раскрыть глаза. Кто-то расскажет вам, что, ну, ты же давно хотела уйти от этого человека. Ты же понимаешь, да, что это не твой типаж. Для кого актуальный расклад общий, да, я даю несколько информаций. Так. Так, тут нам животные решили подтвердить. Смотрите, у кого сейчас есть партнер в отношениях, у вас единение, скажем так, вы друг к другу подходите только на интимной энергии. Либо, например, вы оба амбициозные, но вы чувствуете, что это не ваше. Вы проявляете лишь какую-то часть себя с этим человеком, вам этого мало. Вот посмотрите, как интересно. Вам хочется раскручивать свою еще королеву мечей. Но с ним это не получается. Может быть, вы слишком умны для этого партнера. Может быть, знаете, он своей натурой подавляет вас. Может быть, вам нужен тот, с кем вы сможете быть на равных по интеллекту. Может, вы все время хотите развиваться, интересоваться чем-то, расширяться. Вот, видите, королева мечей, король мечей. С кем-то у вас состоится разговор, и вы поймете правду о том, какой мужчина, какой человек, либо какое занятие на самом деле ваше. Вы будете об этом думать, вы будете размышлять. И вы истинно поймете, чего вы хотите, кто вы на самом деле, либо чего вы желаете по девятке кубков на самом деле. И у вас пойдут новые знакомства, новые занятия, расширения. Может быть, вы даже поедете в какие-то новые места. Вы поймете, в чем вы заблуждались насчет себя, насчет человека или людей, которые рядом. И пойдя в расширение, вы встречаете того, с кем вам хорошо. Либо это будет учитель, друг по сердцу. Вы почувствуете родство душ, одинаковые взгляды на жизнь, общие интересы. Но раньше именно такого человека вы не выбирали. Неважно, будь то учитель, будь то друг. А кто-то встретит мужчину для близких отношений, для любви. И он будет поддерживать ваши новые начинания, новые стремления. Даже, например, если он не будет заниматься, интересоваться тем, чем вы, но он будет заинтересован в поддержке вас. Он будет одобрять то, что вам интересно. Вот посмотрите на этой карте дурак. Видите, здесь две девушки. И одна как бы, у нее из ручек веточки, она оплетает, поддерживает ту, которая тянется за чем-то новым. Во-первых, вот у нас самая первая карта, видите, две девушки разговаривают, два человека. Если мужчина смотрит, представьте, что это два мужчины. Карта называется «Правда». Да? Здесь состоится с кем-то какой-то честный разговор, через который вы для себя поймете, чего вы хотите на самом деле. И здесь карта, когда один поддерживает другого. Даже если, допустим, речь не о личной жизни, если вы знаете, что ваш партнер вас устраивает, но у каждого ведь есть и должна быть своя жизнь еще, свои интересы, свое поле. Может быть, у вас нету единомышленников.
людей по интересам. Они у вас здесь появляются. И это дает вам большое расширение в жизни. Ну, а кто-то еще обретает и любовь. Так, что у меня здесь вылетело? Угу, смотрите, как интересно. Опять этот король жезлов, королева жезлов и семерка мечей. Тот партнер или партнерша, или те люди, тот человек, с которым вы были в отношениях, либо чему-то учились, либо кому-то прислушивались, вы поймете, что это ложное было. И вы будете выходить из этого сотрудничества, этих отношений, этого партнерства для того, чтобы вступить в нечто более широкое для вас. То, что действительно будет наполнять, давать вам расширение в жизни вашей бытийной массы, будет наполнять ваше сердечко. Человек ли это для личной жизни? Взаимоотношения ли это по интересам? У вас будет взаимный энергообмен, вам будет хорошо, взаимная забота, гармония, поддержка друг друга, какие-то интересные поездки, сотрудничество. У вас есть какая-то неотпущенная боль, какие-то переживания. У кого-то явно, у кого-то очень глубоко внутри. И вот для тех, у кого оно не в сознании пока, эта боль, а скрывается в подсознании, наконец, начав делать то, к чему вас тянуло, обретя единомышленников, обретя людей, человека, с которым вам интересно, вас увлекает, захватывает, вы хотите двигаться, управлять своей жизнью, понимаете, в каком направлении вы хотите учиться, развиваться, работать, с кем общаться, с кем рядом быть. Вот здесь у вас может что-то триггернуть, и вылезет вот эта вот внутренняя болячечка, и она начнет исцеляться. Она сейчас есть внутри, она долгий период у вас, и она будет уходить. Замечаете вы ее или нет, оно есть. И именно этот какой-то неисцеленный ваш внутренний момент мог притягивать к вам и притягивать вас не к тем людям, для того, чтобы вы что-то поняли, почувствовали. Может быть, это какая-то родовая программа, от которой давно пора избавиться, а вы ее не замечали. Здесь, да, действительно длительный срок. Ну, здесь полностью идет исцеление. Исцеление разбитого сердца, исцеление непонятости, непринятости, непонимания, чего я хочу от жизни. Вы выходите из этого. Просто вот вылетаете. Знаете, может быть, будет момент, когда вы подумаете, ну все, уже и так попробовала, и так обмозговала, или подумал, обмозговал, да. Ну, не знаю, что делать. Все надоело, или все приелось, все пресно, и то не то пальто, и это уже неинтересно. И тут вдруг, понимаете, у вас случается новое общение. Онлайн ли оно будет, приличные ли встречи. И вам раскрывается просто, вот, очень быстро начнут развиваться события. И вам раскрывается, куда вам двигаться дальше. Кто-то поймет, что, знаете, двигался назад, а не вперед. И вы развернете свой летучий голландец и начнете двигаться вперед, в будущее, а не оглядываться на прошлое. Так, кому-то еще нужно услышать. Для кого-то человек, с которым вы хотели строить, или уже у вас есть официальный семейный союз,
но вы чувствовали, что что-то не то, есть какие-то ограничения. Либо если, скажем так, у вас все в порядке в семейном союзе, и дело не в партнере, а дело в вас, что вы не тем делом занимаетесь. Вы вынуждали как-то вот себя, не знаю, ради денег, типа ради семьи, кем-то работать, либо наоборот сидеть дома. Может, боялись выйти на работу, да, для каждого по-своему проиграется. Если у вас нормальный партнер, так скажем, нету предпосылок для расставания с ним, услышьте, да, правильно, то здесь, возможно, ваша семья, когда вы обретете новые знакомства, захотите расширить горизонты, чем-то заняться, вас поддержит. Вас поддержит. Вот кто-то будет готов к смене партнера, если у вас таковой есть. Кто-то обретет партнера, если у вас нету. Кого-то примут и поймут в семье, что вы хотите заниматься тем, чем вы хотите, что вам нужно личное пространство, вы хотите время для себя. Возможно, вы долго не исполняли какую-то свою мечту, и, наконец, вы ее исполните. Вы почувствуете умиротворение, наполнение, тихую радость. Вот то, что я вам сказала, да, вот момент счастья у нас всплеск, а вы растянете это на долгую, тихую радость. Ну все, уже который раз мне идет эта 9 кубков, исполнится ваше желание, давнишнее, внутреннее. Карта победителя. Еще, кто долго закрывался в одиночестве, как только вы начинаете бурную деятельность, еще раз повторюсь, вы встречаете своего мужчину. Первый вариант. Я вас благодарю. Надеюсь, я вас порадовала. Буду рада вашим откликам в комментариях. Делитесь своими историями. Это про жизнь. Мир – это и есть мы. Я вас обнимаю и перехожу ко второму варианту. Ой, все задело, Ирина Михайловна, да. Второй вариант – серебряные перышки. Я вас приветствую. Давайте будем посмотреть, какое счастье стучится в вашу дверь. Что за счастье у вас на пороге? Смотрите, какие бы карты не выпали, мы будем уточнять намерение конкретное, какое счастье, радость идет в жизнь. Если карты выпадают не очень хорошие, это значит, что это будет отходить. Либо, может быть, какая-то ситуация из серии, знаете, не было бы счастья, да несчастье помогло. Так в жизни бывает. Нам что-то нужно вычистить, чтобы впустить счастливые перемены. Так. И вот эту колоду хочу еще. Оп. Поехали. Так, это у нас король жезлов. Ух ты, ух ты. Слушайте, ну, здесь вы начнете получать благодарность. Вы начнете получать благодарность от людей. Второй вариант. Кто-то понес какие-то потери в жизни. Либо вы регулярно что-то теряли. Кто-то мог начать даже закрываться, думать, что я делаю не так. Здесь могла быть ментальная атака против самого себя. Вы могли внутренне бороться своими двумя сторонами, светлой и темной. В
попытки понять, да, это из серии «Да, вот, я вот здесь вот так делал, я сам виноват». Другая сторона говорила: «Да нет же, я же хороший, я же белый и пушистый, вот я вот здесь и здесь помогал там людям, животным, был исполнительным, ответственным». И вот вы клевали себя внутри. Либо кто-то мог подклевывать вас снаружи. И вот, наконец, прорастают семена, которые вы посеяли своим отношением к живым существам в этом мире. Люди ли, окружающая природа, животный мир. И у вас начинается момент накопления. Накопления энергии, накопления финансов. Вам внешний мир начинает возвращать те семена, которые вы посеяли. Коснется это и любовной сферы тоже. Вы, если смотрят девушки, вы начнете получать внимание мужчин. Вы начнете получать внимание мужчин. И один из них станет вашим партнером, если вы сейчас не в паре. Не могу не озвучить еще один момент. Если у кого-то из вас есть постоянный партнер, мужчина, и есть еще какой-то ухажер, я аккуратненько выражусь, то ваш муж сделает все для того, чтобы сохранить отношения с вами или постоянный ваш партнер, потому что он вас любит. Здесь у вас может быть прям, ой, очень важный момент в жизни будет. По-своему ваш звездный час. Вы проходите сейчас или вот-вот будете проходить момент страшного суда. Видимо, какой-то цикл у вас заканчивается, один из циклов, и будут оценивать, скажем так, не очень красиво звучит, ну, класть на весы то, что вы сделали. И эти весы будут в вашу пользу. У меня почему-то вот ощущение, что кто-то даже плакать будет от радости. Для кого тема личной жизни не актуальна, здесь у вас начинается сохранение и рост финансов. Люди к вам будут тянуться, клиенты, так скажем, начнут оценивать ваш труд. Но для многих, безусловно, здесь проиграется и налаживание отношений для кого-то с противоположным полом, а для кого-то, ну, в принципе, с людьми. Может быть, в семье, не знаю, папа, брат, сын, еще какой-то родственник, у вас не очень клеились отношения. Вот здесь они начнут налаживаться. Кому-то хочется сказать, что вы получите от какого-то человека в знак благодарности и признательности в подарок получите питомца. Ну уж я не знаю, это будет попугайчик, рыбки, котенок, щенок, хомячок. Вот для кого-то вы получите в подарок от мира через какого-то человека нового питомца. Если у вас есть постоянный партнер, хочу сказать, что забота об этом питомце вас сблизит. И как-то ваш партнер постоянный, ну, для кого-то официальный супруг, для кого-то просто живете вместе, он вас переоценит. Вы знаете, у него ревность еще сыграет, что внимание и благодарное отношение другого мужчины по отношению к вам заставит его еще раз по-новому вас увидеть и переоценить.
Он прям проревнует. Проревнует, но я не вижу здесь скандалов, я вижу то, что он задумается. Он задумается, и у вас, знаете, будет как такой новый медовый месяц, что ли, романтический период. Один момент, если этому будет предшествовать, вот все-таки не зря я, да, пока карты выкладывала, озвучила то, что озвучила. Если этому будет предшествовать какая-то неприятная ситуация, у меня к вам огромная просьба. Примите ее с миром. Если вы пройдете с принятием и с миром эту трудную ситуацию, вы получите свой приз. Вот честно, второй вариант у вас сейчас будет прям конкретная проверка. Но поскольку выпали вот такие карты, мы видим, что вы все поймете правильно, вы пройдете испытание правильно, и вас ждут благодарности, подарки от высших сил, от мира, от людей, от животных. Если кто-то работает ли в приюте для бездомных животных, либо вы посещаете, бываете там, волонтерите, есть, возможно, там какой-то человек, который в вас влюблен, не захочет вас отпускать. Так, я хочу еще кое-что уточнить. Уточните, пожалуйста, мне. Ну, все. Вот. Давайте так. Если был кризис с тем, что вас не ценили, дома ли, на работе ли, что-то случится, вот, знаете, через какого-то человека, тем, кто должен осознать вашу ценность, проявят вашу ценность. Ухлестнет ли кто-то за вами, подарок ли вам сделает. Это заставит либо, не знаю, может быть, предложение по работе новое будет. Это заставит либо вашего работодателя, либо вашего супруга, близкого человека пересмотреть свое отношение к вам. Он что-то не видел вас. И уже, возможно, у вас накипело. Вы уже, неважно, это работа или это личные отношения, вы на сторону поглядываете. Либо будет вот такой момент испытания, начнете поглядывать. Но в итоге вы, скорее всего, останетесь с тем, с кем вы есть, но потому что этот человек, эти люди переоценят свое отношение к вам. Это и будет ваш момент счастья, радости. Вы знаете, как будто что-то начинало трещать по швам, и тут оно исцелится. Знаете, не склеится разбитая чашка и будут видны трещины. Нет. Оно исцелится, срастется, не оставляя шрамов. Долгий период могла быть неясная ситуация для вас. Может быть, у вас выбор между двумя мужчинами, но я вижу здесь, так сказать, не ваше просто гульбище какое-то, а вас, ну, на это толкнули. Вас не видели, кто вы есть, все ваши грани. Не было ценности. И тут, наконец, увидят. Второй вариант получился вот таким. Подняла еще карту императора. Плодородие идет в вашу жизнь. Все-таки мужчина ваш, например, вы живете с человеком, но он не заключал с вами официального союза. Он сделает вам предложение. И понимание вашей ценности ему даст кто-то извне, сторонние люди.
он наконец прозреет, что он может потерять. Пятерка кубков. Остаться одному. Либо это вашего начальника, ну, для кого актуально, может касаться. Вы здесь получите то, что вам причитается, то, что вы заслужили. Второй вариант. Я вас поздравляю. Вы умнички. Здесь добрые, заботливые люди. Ну, мы, конечно, имеем и добро, и зло внутри в себя. Все полярно, все дуально. Но вы умеете управлять некоторыми своими демонами. Вы засеяли семена добра, и теперь будете пожинать плоды. Благодарю второй вариант. Буду рада услышать в комментариях ваши истории. Я вас обнимаю и перехожу к третьему варианту. Золотистые перышки, я вас приветствую. Жалобтесь в комментариях, жалобтесь. Чего не хватает в жизни, какого счастьюшка хочется. Давайте посмотрим, что... Какое счастье стучится в вашу дверь? Третий вариант. Какое счастье стучится в дверь к третьему варианту? Говорила второму варианту и вам повторю. Если не все карты будут какими-то позитивными, не расстраиваемся. Я задала намерение на приход именно счастья. Значит, это будет говорить о том, что что-то негативное будет отходить. Мы будем уточнять. Так. Оп. И исправиться еще вам вытащим карту. Так, третий вариант. Приступаем. О. Сейчас я уточню. Ой, как чудесно. Фитилек потрескивает в свече. Так, вам видно? Ага. Ага, не все можно говорить, да? Хочется сказать, что здесь идет исцеление. Исцеление либо в отношениях в семье. Самая первая карта — прекрасный период. Дальше у нас 4 архангела 4 сторон света. Сами высшие силы вышли, да, карта Иерофант. Но тут у нас ложка дегтя, двоечка мечей, но она не настолько здесь негативная, и троечка пентаклей. Я уточнила, здесь у вас идет исцеление отношений или в семье, с родственниками, с близкими людьми. Исцеление родовое, родовых каких-то программ. Вы вступаете, скажем так, на белую полосу своей жизни. Посмотрите, здесь крылья расправлены. Вы расправите крылышки. У вас будет ощущение полета. Кто-то, может быть, увлечется изучением какой-то философии, каких-то практик, какого-то направления. Может быть, музыкой, еще чем-то. Может, вы чему-то пойдете учиться. Расширять свои знания. Вы лучше начнете понимать себя, понимать людей в вашем роду,
членов вашего рода, в принципе, идет здесь исцеление какой-то родовой программы. Да, однозначно болезненная. Ух ты. Очень остро из-за этого переживали. Знаете, либо отношения с кем-то в семье, и вам отдадут, вернут ваше. Либо здесь произойдет отдача какого-то долга родового, завершение. Знаете, здесь, скорее всего, есть момент, связано ли это с мужчиной, связано ли это со здоровьем, связано ли это с какими-то органами, структурами, документами. У каждого по-своему будет. Какой-то момент болезненный, прям вот высасывал из вас все соки. Вы очень переживали, как все решится. Может быть, долгоиграющий какой-то момент. У кого-то это связано со здоровьем вашим или близких людей. У кого-то операция может наконец произойти и будет исцеление. У кого-то подписание документов. Вот во втором варианте был момент получения по заслугам в хорошем смысле. И здесь у вас заканчивается какая-то родовая отработка, и вы получаете плюшки. Если кто-то долго не подписывал какие-то документы, наконец подпишет этот человек, зашевелит своими ножками, ручками, пятой точкой. Здесь будут выяснены отношения на официальном уровне, либо между собой вы восстановите справедливость, и могут быть подписаны какие-то документы, либо в переписке, или в общении, в разговоре вы проясните отношения, вот для кого-то юридически, для кого-то между собой, все-таки с каким-то мужчиной, и, возможно, по его инициативе. И восторжествует справедливость. Да. Вот у вас наступает спокойствие, наступает гармония, наполнение. У вас был отток энергии, эта ситуация прям оттягивала у вас энергию, а тут у вас начнется приток энергии. Прям даже такой творческой, удовольствие от жизни. Единственный момент, знаете, может быть, вы настолько привыкли жить в этой затянувшейся ситуации, что вы не сразу поймете, как, в смысле, по-другому, как это все налаживается, как это все хорошо, да? Если у вас кто-то долго болел, или так, как? Я привыкла жить для кого-то, а что я теперь могу выбирать для себя? Либо с кем-то отношения не складывать. Ну, вы знаете, первое время, может, немножко будете сомневаться, а что уже точно можно доверять. Либо вы что-то материальное получаете по справедливости, и вы такие, блин, как потратить деньги, я прям не знаю, что с этим делать. Но будут люди, которые вам подскажут что-то, посоветуют, во что вам лучше вложиться, что создать для себя. Так. Хочу взять другую колоду. Прям кто-то мне сейчас сказал фразу «прям выдохните». Вот вы прям выдохните, как будто. Какие-то пути вам открываются. В чем пути открываются? К победе. Для кого актуально, я говорю, вот победа над ситуацией. Ситуация, неважно с чем связана. Здесь идет ваша победа.
У вас появится энергия, у вас появится инициатива. Появится желание наслаждаться жизнью и быть хозяйкой, хозяином своей жизни. И победа еще, вот говорю, может быть все-таки связана с какой-то структурой. Но здесь у нас иерофант, здесь император. Да. Все. Произойдет какое-то действие, заканчивается период вот этого монотонной тянущейся ситуации. Последние, так сказать, проходят работы, высшие силы здесь вас ведут, активно участвуют. И вы выходите из этой долгоиграющей, уже нудной для вас ситуации. Подписание каких-то документов и окончание, финал. Вы, может, закрывались из-за этого, знаете, часто уединялись, либо пытались понять, как это все решить. Не выходило из вашей головы. И, наконец-то, наконец, это заканчивается. Последний рывок. Ситуация проясняется. Вы выходите победителем. Сиять будете. У вас прям пойдет поток энергии. Может, вы куда-то поедете, переедете, что-то новое. Ощущение освобождения. Либо, если вам для этого надо будет куда-то поехать, вы поедете, освободитесь и вернетесь уже, знаете, как у руля своей жизни, хозяином своей жизни. Финансы вы здесь также обретете, либо что-то, ну, крупное, материальное крупное. Кто-то финансы, кто-то недвижимость, еще один иерофант. Здесь будет причем неожиданно эта ситуация закончится, неожиданно прям по башне раз, и подвисшая ситуация уходит, идет подписание документов, либо какой-то разговор и разруливание по честному, по справедливости, по отношению к вам в том числе. Один момент, может, здесь надо будет немножко чем-то пожертвовать, ну, не знаю, там тоже вложиться чем-то, деньгами, временем ли, специалиста нанять, для кого актуально. Но вы потом получите больше. Вы получите больше. Ну, и кому-то в жизнь идет новое знакомство с мужчиной в поездке. Это может быть в поездке. А вы знаете этого мужчину? Либо просто через какого-то специалиста, человека вы получаете приятные новости. Он как ваш вестник, и он передает это вам в руки. Заканчивается ваша апатия, и вы начинаете строить. Кто-то может свой дом, кто-то может вот обретает свое жилье, кто-то выстраивает опоры в жизни для себя. Если у вас не было финансовой какой-то опоры, у вас появляется опора в жизни. Вы отстоите свое отстоите. Так, все. Уже пора заканчивать, мне говорят. Дайте одну карту еще вам открою. Хочу сказать так. Если кто-то вас обманывал, либо пытался вас обмануть, либо кто-то нечестно поступал, здесь правосудие, справедливость под руководством высших сил, скажем так, свыше,
повлияют на судебную, на какую-то юридическую, еще какую-то систему, либо на людей. И те, кто вас обманывали, они, скажем, переходят в роль жертвы. А вы получаете то, что вы должны получить. Вот она, карта суд. Вы получаете то, что должны получить. Вы как минимум сохраняете свое. Здесь ситуация меняется в вашу пользу. Ситуация меняется в вашу пользу. Могут быть какие-то не очень легкие моменты, но вы с ними справитесь. Справитесь. Все. Третий вариант, как обычно, отпускайте меня. Я вас благодарю. Делитесь в комментариях своими историями. Я желаю вам удачи, успеха, радости, счастья. Упс. И увидимся на следующих раскладах. Пока-пока.